Маша Альфа-Литва. Сегодня мы зашли в лес пожарить шашлыки. Вы думаете, зачем это мне палка, да? Я просто буду вот так жарить ее. Поставляем. Коля хочет ее поджечь. Ставим. Ждем. А пока покажу лес. Папа не сказал 5 минут подождать, но когда сразу высунул, сразу начал жарить. Вот мама сидит. Смотрите, давайте быстрее. Вот, смотрите. Эта палка загорелась она. Вот. И еще А теперь как ее тушить? Об землю. Ой. Не подставляйте палку близко, это опасно. Если она летит на вас, то идите в другую сторону. А если вам стали страшно, можно не подходить близко. Еще подождем. Смотрите, у нас есть браслет от комаров. О, вот и наша мама. Мамочка, а можно я тут? Это не сестра, это мама. О, больше загорело. Вы готовы? Докапай. Вы если слышали этот звук, это папа мне, нарубает. Будем просто... У нас будет волна. Ладно, проехали. Коля в другую сторону. Вот, аккуратно стал. Ага, ма. Не отходи. Ну, ма, я тут хочу научиться. Коль, погоди. Мама мне все испортила. Видео будет называться «Вредный Коля». Бедная мама. Ой, искры на меня прям пошли. Видели? Видите, вон искры, они прям на меня пошли, поэтому мне пришлось поменять ракурс. Они сейчас туда полетят, ма. Нет, просто не подходите, я, видите, поправляю. Да можно подходить. Они на мою сторону. Все, теперь можешь подходить. В какую сторону? Все, не подходи, да, где-то. А мне можно? Я не знаю, в какую сторону они будут лететь. Это ж папа у вас мастер. Мама временно заменяет. А куда мне идти, мам? Все, стой, надо подсесть. Коля, Коля. Что, отходи. Коля, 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 Быстрее. Коля, Коля. Загорелось. Я буду Соня Мария. Коля. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал Маша Альфа-Литва. Всем пока-пока. Пока-пока.